Привет, это второе видео за один день, вернее за одну ночь, потому что сейчас у меня вышло пока что 3 видео, 4. Просто некоторые я снимала, 3 видео я снимала до того, и второе сейчас, и еще одно, и вот это вот снимаю в один день. Я сегодня хотела вам рассказать, кто же я. Вы, наверное, спросите, ты вообще кто такая? Мы в первый раз тебя видим. В общем, все как обычно. Пока я снимаю в ужасных условиях, так как сейчас ночь, я очень хочу спать, но мне вдруг стало скучно, и я думаю, стану ютубером. Просто на самом деле, это как 50 фактов обо мне, только я не буду говорить первое, это то-то, то-то. Я лучше вам просто скажу, что есть, что мне на данный момент, что я могу сделать, то есть, что у меня в общем будет, и бла-бла-бла. Вот, во-первых, я хочу снять много видео, чтобы у меня пока что нет, нет такого прям желания получить денег. Мне главное, чтобы вам было интересно, так как сейчас много появляется роликов. В общем, не хочу я видеть свою морду, хочу я видеть свою морду не только в детских фотографиях и в альбомах. В общем, хочу, посмотреть на себя со стороны. У меня пока что ужасные условия, так как сейчас я не очень горю желанием, но... И вообще, вы спросите сейчас меня, зачем ты делаешь это ночью? Ты что, тупорылая, что ли? Понимаете? У меня сейчас такое желание. Завтра я тоже буду делать видео. То есть, я хочу пока что сделать видео, там... Например, как я иду в школу, мое утро в школе, как я делаю завтрак и все такое. Собираюсь я тоже, как и многие ютуберы, делать тур по дому, тур по рабочему месту, Draw My Life, и бла-бла-бла. Вот, и вам это сказать, вы, наверное, сейчас спросите, ты дура или как? Часто у меня спрашивают такой вопрос, но я на это не обращаю внимания. В общем, это пока первые видео. Я не могу вам сказать точно, в каких я условиях буду или еще в каких-то. У меня будет лучшие условия, но просто у меня сейчас осветление просто говно. Я не знаю, что мне сделать. Просто, понимаете, у меня эти руки и жопы, и я так ими хочу что-то сломать, вот честно. Я уже до лампочки добралась. Поэтому у меня состояние говно. Думаю, сейчас буду заканчивать это видео. Видео мое подошло к концу. Завтра будет уже светлее, ясней, и будет там уже, может будет, как я делаю завтрак, и бла-бла-бла, как собираю школу и все такое. Просто, понимаете, сейчас такое время, то что, мало кто делает видео. Вот все нормальные люди сейчас не снимают видео, они занимаются уроками, учебой, потому что начался учебный год. Я как дура начинаю это делать именно в школьные дни. Ладно, всем пока. Я вас уже люблю. И надеюсь, вы у меня будете много. Извиняюсь за осветление, за вот это вот. И пока, как это делает Венгай.